Здравствуйте. Здравствуйте. Давайте знакомиться. Меня зовут Вячеслав. Я живу в городе Одесса. Меня Сергей зовут. Где живете? Я в Туле. Сергей, как там Тула поживает? Ну, вот это да, нормально Самовары, уже. пряники, ружья. Это все до сих пор есть. Все, все как бы есть чем похвастаться. Ну, есть, конечно. Ну, это же визитная карточка города. Вы и традиционная, и, и, и новая. А что нового появилось? То есть, сейчас... Какие новые символы у Тулы? Символы? А ну, что вы понимаете подни... да? под символами? Ну, тульский пряник, да. тульский самовар, тульское ружье, ишь, да, или кто да. у вас там, там, мотоцикл Тула был, помните, в Советском Союзе такой с широкими колесами. Ну, это некие визитки, да, некие символы. А что сейчас есть нового? Ну, из, из традиции, короче, остались пряники и самовары, угу. а из нового вооружение. Ну, то есть оружие просто уже модернизировано. Ну, тульские ружья давно славились. У вас была одна из самых сильных школ по производству оружий охотничьих. Ну там не ну, там сейчас не только оружие. Ну, а что еще делаете? Там, там ну, техника. А можете скинуть координаты, где завод стоит? Мне не себя не спрашивали. Жаль. Я понимаю. Счастье было, юморно. Ну ладно, мы найдем сами, не переживайте. Мы, знаете, украинцы такие пронырливые, мы все найдем. Мы уже теперь знаем, где искать. Осталось дело за Раз мы бобровку на котину Знаете, что самое грустное, то что вы думаете, что вы хитрожопые, но на самом деле на каждую хитрую жопу есть с винтом. Да, это прям вот так А нахуй, а нахуй светом есть жопа с закоулками? Я согласен. Ваши говорит. бабки уже застряли в Индии, по в Китае. Поэтому, да, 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 Поэтому да, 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 ваша да, хитрость как-то да, да, не да, очень да, радует. Да, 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 Я с вами полностью согласен. мы да. вас ни разу за 30 лет нашей независимости не обманывали. В отличие от вас. Поэтому, Серьезно? кто вас сражает, да. Приводите пример. Серьезно. Пример а в последние, а в последние, вот как раз, 8 лет, чем вы занимались? Последние 8 лет чем мы занимались? Это с 2016 -го ну, точнее, года, с 14 -го, да? с 2014 -го года, А, да. так, чем мы вот занимались? Вот только наебками на занимались, а, вот Конкретный пример, ну не говорите общими фразами, ну мы же взрослые люди, дайте конкретики. Что вы лепите, лишь бы ляпнуть? Ваше недержание не держание информации да, во рту? Так дайте конкретное. А, а, сколько, а сколько было Минских соглашений? Так, И о, что о, дальше? так, скажите мне, пожалуйста, кто же не соблюдал а, Минские? Да. Кого за это наказывали? Кто, вы, блин, кто? Минские? Украина. А За Украина использовала минские соглашения, соглашения для, и подго подго для подго подготовки под... своих платформ. Итак, Потому что она... Ага, ага. Ну, скажите, пожалуйста, на кого? На какое государство? Его время, чтобы подготовиться? Подождите. для наступления. на сейчас мы об этом на И вот. что, наступили мы на Россию? Скажите, пожалуйста. А вы просто проебали момент. А, то Вас есть мы вы 8 вычислили? лет готовились, готовились. 8 умножить на да, 365 это дохера дней. И мы так и не выбрали один, чтобы наступить на Россию. Да, все логично. Да, а вот чуть-чуть не А, напомним, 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 а да, там 4 позиции, еще Беларусь списалась. Да, я помню. А скажите, пожалуйста, а не помните, на какое государство с сентября 2015 года накладывались санкции за несоблюдение Минских? На Россию или на Украину? Так Америка, блядь, это ваш ставление. А, это, это Америка, ебать, она, а, она вложила Россию санкциями, какими угодно, за что угодно и так далее. Америка виновата, это ж не мы готовились в 80 Хорошо, а за несублюдение Минских соглашений Америка наложила на вас какие-нибудь санкции? За несоблюдение. А Минских соглашений. Вы нет, думаете, почему а потому, что, на нас блядь, не накладывали санкции? Вы за ее немецкого? продукт, вот почему, понимаешь, что? Почему вот. на нас не накладывали санкции? Потому за что вы немецкого? ее продукт. Ага. Она вас использует. Она а вас накладывали, как... потому что вы не продукт, а отход. Правильно я понимаю? Короче, блин, ну что я с тобой буду сейчас базарить вот это перетирать? У в тебя течение... нет. Всем чем все, все уже давно понятно. Злова. А, я ну то, что вам в телевизоре говорят, да. да. И, так мы скажи и мне, а что именно мы нарушили в Минске? Подожди, нет. что именно мы нарушили в Минске? Какой пункт? Напомни мне, я забыл. Да блядь, да хуя чего. Ну, Начиная сначала от, от отвода, ага. от, от этого линии, линии, линии раскрытия тяжелого вот этого, вооружения. Да, вот этого постоянно всего. Постоянно ага. вы нарушали. ТОС-1 мы с один отводили или нет, не помнишь? Напомни, пожалуйста, мы ТОС-1 отводили или нет? ТОС-1 мы отводили или нет? Я просто не помню. Я тоже не помню. А, а у кого вот есть тос на вооружении? Штат. Подожди, подожди. А у какой единственной армии мира ТОС-1 есть на вооружении? У единственной во всем мире. Не помнишь? А по телевизору Вообще, не сказали, я, я понял. Я здесь не про это говорю. Да, конечно. Ты, ты сам все не про прекрасно это. понимаешь. Ты, говоришь про ты какую просто чушь. Ты просто про, про украинский пиздобол, которых дохуища. Нет, смотри, ну, хотя я сейчас стал уже меньше. Кстати. Ты сказал, я не про украинский а пиздобол. Как? Я а украинский националист. Это совершенно разные вещи. Вот, вот, да. вот. Вот тем более. Националист. Да? Молодец. А ты считаешь это плохо? Молодец. Ты считаешь Конечно. это плохо? Конечно. То есть ты сейчас обосрал своего президента, да? Нет, я тебя опаснул. Подожди, твой президент в интервью заявлял, что он главный националист России. Потом загуглишь, увидишь. Путин в интервью сказал, я а он. Да националист России. А ты, ты говоришь, мне можешь это ссылку просто. скинуть. Ссылку мне можешь скинуть. Я могу тебе сказать, как на Ютубе это называется, если у тебя самого не хватает, ума поискать. Так в Ютубе выбьешь. Путин говорит, что он главный националист России. Ты просто путаешь хорошо. слова националист а и а нацист. с какого, с какого Ты это канала было понимаешь разницу, С какого, какого это было канала? Да, блядь, перестань пиздеть. С какого да, канала это интервью было. было международным каким-то СМИ. Какая разница? Он это сказал. Ладно, хорошо, Ты я, просто я посмотрел. Не знаешь, Но я, такого не... Слова я националист. такого не слышал. И я такого не видел. Вот потом Потому не что знаешь. Путин, он никогда не говорит, что он националист какой-то. Или какой-то там, блин, еще. Серьезно? Серьезно? Это вы националисты и фашисты. Вот и все. Понимаете, вы там, у вас там все вот эти вот в черепах, в этих хуйнях. Понимаешь, в чем дело, блядь? Я, а я вы говорю, с... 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 с Я могу ну, к тебе, здорово, к ты ты могу к тебе пить, с просьбой обратиться. Я могу к тебе обратиться с просьбой. Ну пожалуйста. Постоянно. Есть очень важная мы просьба. Пушинахалы. Мы вот. Так. вот я, я хочу у тебя с просьбой к тебе я обратиться. Я вот даже с тобой можно? сейчас говорю, и то, что ты мне сейчас вещаешь, я в это не верю, нихуя. То есть ты не хочешь Потому проверять? говорил ли Путин, Вы уже что знаете, главный сформировали да? себе такое амплуа. Вы все пиздоболы. Подожди. Если ты потерпишь минутку, я постараюсь быстро найти, где Путин утверждает, что он главный националист. Твоя беда в том, что ты не знаешь значения этого слова, и ты его путаешь со словом нацист. Просто ты глупый Нет, и ты я не, знаю, не знаешь, что такое термина. националист, это который топит за свою нацию. Так почему же соглачь. ты говоришь, что это плохо? Но это вы, вы, что, перепутали Мы вы перепутали эти термины. Вы перепутали термин националист с нацизмом. Вот в чем ваша беда. Я знаешь, тебе ты? четко сказал, что я украинский националист. Ты говоришь, это плохо. Я говорю, Путин тоже националист. Ты сразу пошел заднюю давать. А кто же даст заднюю, если вы не дадите я, заднюю? Я не заднюю Ведь заднюю Только даю. вы можете смысле, дать заднюю. Ком... Кроме заднюю никто не даст, как говорил ваш Я Путин не мог такого сказать. Во-первых, знаешь почему? почему? Потому что у нас многонациональная страна, сука. Понимаешь, в чем дело? То, что ваша страна, я согласен. А вы тупите только за Украину. На всех, блядь, углах Европы. Всех, блядь, Я не скажу по секрету, только в Одессе живет 117 национальностей. Только в Одессе. Только а в Одессе. А у нас дохрена на Поэтому... до национальности. У нас просто дохрена, не про национальность, У нас дохера говна во мне, в голове. Ну, это да. Только в Одессе 117 национальностей. Что ты лепишь? Объясни мне. Ты обосрался. А не блядь... знаю термина наци... а национальности. А вы что делаете? А Мы хотим э, победить вас. Я вот это вот, нормально. Это пулот, блядь. А остальных нахуй, да? Становись украинцем, пизди по-украински. Все делай по-украински, блядь. Или, блин. И пизду отсюда, или мы тебя расстреляем, нахуй. Скажи вот мне, вот какая политика. Это не националистка, это фашистская политика. Что каком... такое фашизм? Ты вообще знаешь? Смотри, я так нашел в Ютубе нашел... прямо первая ссылка, 6 лет назад, Владимир Путин, я самый большой националист в России это я. Поломаем твой мозг. Ну ладно. Ну ты мне где-то, блядь, там читаешь в углу. Зачем? А ты мне ссылочку пикил. Э, ну, Чтоб я, я ее увидел. Чтоб я ее увидел. Чтобы скажу, это слушай. было не печатным текстом, а чтобы это было оценивается. Это он говорит видео. своим ротом. Зачем нам печатный вот текст? Вот ротом, ротом, чтобы ротом он мне по говорит, экрану да. сказал. Я Можешь мне включу. ссылочку сделать? Сейчас я тебе включу. Зачем <laughs> тебе ссылочка, ты потом найдешь? Я тебя сейчас прямо включу. Да. Ну я же говорю, это там 24 секунды длится все видео. Так и вбиваешь. Владимир Путин, самый большой националист в России, это я. Это ж просто. У меня просто второй ноут ну, подвисает, потому что много завяз, завязано. Но если хочешь, ну, я конечно, буду ее сюда конечно. кинуть. Чаще сейчас. Ну, не, так... но ну, если ты потерпишь, ты ж никуда не торопишься. Ты ж хочешь узнать правду? Ну, если честно, ты меня уже подзаебал на самом деле. Ну, потерплю, так и быть. Сейчас подожди. Я выключу звук второй... на параллельной трансляции, где мы с тобой говорим. Так, потому что это на этом же ноте, так. Самый России, голос узнаешь? Так ты под, мне видел? скажи, какой хорошо, ты мне голос. Понял. Хорошо. До вчера кто может подделать сейчас, голос, погоди, который более-менее похож. Сейчас, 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 сейчас все будет. Сейчас все будет. Давай.

ну ты видео, запомнил как да. называется? Что ж такое? Да, блядь. Запомнил, Владимир да, Путин. Говно, говно какое-то. Ты что-то показал, там, знаешь, Путин что-то говорит. Поверх него наложил, короче, голос. Это слова там горячая. Он твой... Шесть лет ты, блядь, назад втираешь, что Еще ты, раз, ты втираешь Что ты мне втираешь? Что ты мне втираешь? Как видео называется? Зайдет Хорошо, по я погуглю, но это пиздобольство. Потому, потому что, понимаешь, Скажи ты показал показ, видео, он Скажи там, мне, пожалуйста. у него там губы не шевелятся, а это у тебя тут звук трансляция. идет. Это подвисает трансляция, на ты на потом месте. все увидишь. Но. Вот такими, сука, вбросами и фейками подожди. вы засираете мозги своим гражданам. Подожди, понимаешь, в чем подожди, делать? подожди. Вот и Да я скажу. Да хуй ты. Я тебе. очень хочу, чтобы мы с тобой встретились на следующей неделе, я по четверам выхожу. И ты мне сказал, посмотрел ты это видео или нет. Оно не одно, есть несколько. Девять. Их есть несколько. Ты запомнил, как называется? Вбить. Ну, типа, Путин, я главный националист. Главный националист да? России это я, я. Я, я. Так, четверг. Четверг, следующий. Да. 18 число. Если у тебя есть свободный гаджет, это... ты можешь прямо сейчас вбить его. 18 число. Да. Хорошо, я... Да, я выходной. Вот ты можешь... а, только, а только какой процент, что мы с тобой тут Не Невысокий, но ты можешь, я могу подождать, ты можешь прямо сейчас, если у тебя есть свободный гаджет, вбить эту у фразу. Тебя, в... У тебя же канал свой, да? У тебя же да, свой канал? Да. Как он называется? Вот так. Давай я запишу. Я. Справжний Казак, не поверишь. А. -справ Справ справжний Казак, казак. да. Справжний Казак. И сможешь зайти туда, да и мы с тобой это обсудим в комментариях. Посмотрел ты это видео или нет? Веришь ты своему президенту или нет? Хорошее слово ⁇ националисты. Кстати, можно загуглить значение слова ⁇ националист ⁇ Может, там ничего такого страшного нет? А ты зря на Путина наехал? Это прям неудобно. Получается. Нет, смысл, смысл в другом. Смысл в другом. То, в что украинцы путают. Национализм. Мы не путаем, путаете и, вы. Вы и, не понимаете разницу между страной а и государством. Нет, мы... Вы не понимаете разницу между нацизмом и национализмом. Вы путаете очень много Вас вещи. в Украине Короче, да хуя можно что сейчас пиздить, ну, но... Ну, хоть короче, что Короче, ладно. Скажем. Все, да, давай, скажем. договоримся на том, да. что 18 ты... числа да, а ты... я посмотрю, а короче, вдруг... и зайду в твой 60. канал, да. вот этот «Спражный казак», да? Да, да. короче, да. в интернете набирай вот этот Прям в «Спражный, казак. казак», да. Заходи в YouTube. Обсудим. В Ютубе, да. Молодец. Давай. До в встречи в комментариях. Слава Украине. Тримайся. Вот